команда «Теория смеха». <плодисменты> Давайте еще поаплодуем, а хлопцы Могилянка! Добрый вечер, Могилянка! Вас приветствует команда КВН «Теория смеха». Да, вас приветствует команда «Теория смеха». Андрюха, а может, хватит перепостом заниматься? <звы> типа лайкнул? Нет, друзьям рассказал. Команда КВН «Теория смеха» — дружеская атмосфера! А я вчера фильм смотрел. Да, какой? Хоббит. Говорят, его в Украине снимали. Вот зачем ты врешь? Да серьезно. Был момент даже в самой Могилянке. Гендер, а куда ты нас ведешь? Гетроекса в край, где тьма поглощает свет, Не бесстуют банды орков и гоблинов, где нет даже лучика на дне. за Белоснежкой три гнома. Дима, что не так? Ребята, перестаньте вести себя как дети. <реклама> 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 О, ну ты сейчас ситуацию прям в корень поменял. Если что-то не нравится, предложи свое. Ну вы разбегайтесь, а я объявлю. <реклама> Случай в лесу. Богдан, Богдан! Богдан! Вы одинокий батько, який загубив сына? Я пьяный водитель и потерял автобус. Виталика удивила силиконовая грудь, ведь таких последствий после дня студента в него еще не было. Программист на пляже. Привет, детка. Хочешь меня? Где ты? Работник карусели устроился охранником в банке. Всем не с это ограбление. Парень, не глупи. Так остановись. Зачем тебе эти Что ты делаешь? Ты зачем так молод. Банальна ситуація. Єдинорог в черзі. Хто крайній? Моя. А, єдинороху не в людину. Вічна то же. Любити, проходь. <звы> Выпадок в колумбийской семье. Сынок, я нашла у тебя под подушкой кокаин. Это соседой Николай. себя очень хорошо вел. Уявить себе зоопарк в древнем Египте. Верблюд. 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 Кошки. Верблюд. А теперь представьте себе свидание цветов. Привет, дорогая, я принес тебе букет людей. Но это же Барби китаец. И что? Как ты не знаешь песню? Барби китаец, во-во, вестники, разлуки. Прощайте, знакомый вам единорог на ипподроме. Молодой человек, я тут э, лошадь припаркую, можете последить? Хорошо, хорошо. Что, ты не рыщешь? Нет. Может, затянешься? Ты что, я ж лошадь, меня сразу убьет. Может, тогда допит? Да я и так всех сделаю. Ты что, перчатку лучше завяжи? Подожди, это не скачки? Не, чувак! Все ЖЕ наш один и бокс! Пора завязывать с этой фигней. Собрание котов. Товарищи коты, я собрал вас здесь, потому что у нас назрела серьезнейшая проблема. Мы начали терять голоса на ютюбе. Мяу! мяу Мяу. Мяу! Так, есть какие-то предложения? Давайте бояться пылесоса. Это уже было. Давайте бояться реформы здравоохранения. Да, ее стоит бояться, да. Есть еще какие-то? А давайте стрелять из маноплазма пушки с квантово-оптическим усилителем по окнам табашника. Давно пора, да? Да а вы почему молчите? У вас есть какие-то предложения? Так, прекратите. У меня есть идея. Давайте устроим бал и на него созовем всю нечисть. Бегемот, вы опять за свое. Вы меня никогда не поймете. Валерьянка и женщина кошка. А многие из нас боялись этого в детстве. Да что там в детстве? И сейчас боятся. Сдача крови в поликлинике. Добрый день. Добрый. Вы что у нас первый раз? Да. Давайте палец. О боже, шутники. Нюра, неси пипетку. Ой, ой. Нюра хорошо, там уже нога. Давай качай. человек, шо с вами? Не влога. Нюра продолжай еще разговаривать. Вы ну, знаете, стоим мы тут на сцене Петерол. Дима, нас четверо. Надеюсь. А Он пошел грабить, убивать и распространять легкие наркотики. Зачем? Ну так в аспирантуру теперь три статьи надо. Команда ⁇ Давайте смеха ⁇ Стремимся к знаниям.